Дрион покидает Землю. Автор Александр Лом. Часть 3. Предыдущие части книги смотрите по ссылкам в закрепленном комментарии. Шар открылся. Юре снилось, что он скачет по горам, а за ним с ревом и свистом мчится на бешеных конях банда Худайар-хана. Все ближе и ближе грохот конских копыт. Но тут над самым его ухом прозвучали слова: «Вставай, вставай, шар открылся!» И кто-то сильно толкнул его в бок. Юра мигом проснулся и сел на тюфяке. В палатке было темно. Рядом кто-то тяжело дышал. «Кто здесь? Что случилось?» — крикнул Юра, еще не оправившись от пережитого во сне страха. «Тише ты, не кричи. Это я, Вацлав. Шар открылся. Плавунов приказал всем покинуть лагерь. Пошли седлать коней». Отрывисто приглушенным голосом говорил Искра. Юра вскочил и молча стал одеваться. В голове у него все перемешалось. «Где Расульчик? У Плавунова его нет», — спрашивал в темноте Искра. «Наташа сказала, что он к тебе ушел ночевать». «Почем я знаю, где Расульчик? Днем он возле меня крутился, а потом убежал. Он в Шурап со мной просился. Проверь коней. Может, он взял коня и удрал в Шурап? С него станет». «Ладно, я еще поищу его в других палатках, а ты не копайся, сбор у загона». Подбегая к загону, Юра увидел в темноте силуэты 3 всадников. Один из них держал в поводу 2 оседланных лошадей. Это были Плавунов, Наташа и Лапин. «Это ты, Карцев?» – окликнул Плавунов. «Я, Николай Федорович». «Почему один? Где Расульчик? Где Искра?» Из темноты вынырнула фигура Искры. Он пришел один и, не ожидая вопросов, сказал: «Расульчика нигде нет. Обшарил все палатки. Скорее всего, он драл в Шурап. Спящих осмотрел. У них все по-прежнему». «Что ж делать, товарищи? Сейчас разбираться некогда. Мы единственные свидетели событий, которым здесь предстоит развернуться. Как бы они ни сложились, мы обязаны увидеть как можно больше, чтобы рассказать потом обо всем, когда нас спросят. Мы не имеем права рисковать собой, поэтому мы и покидаем лагерь». Искра и Юра взяли у Лапина коней и прыгнули в седло. Кавалькада выехала из лагеря в сторону плато, на котором недавно приземлился шар. Обогнув скалу, возвышавшуюся менее чем в километре от лагеря, Плавунов приказал спешиться. «Лучше этой позиции для наблюдения не придумаешь. Шар отсюда прекрасно будет виден, когда рассветет. А сами мы будем в укрытии и в любой момент сможем воспользоваться лошадьми. Карцев и вы, Петр Иванович, отправляйтесь с биноклями на скалу. Наблюдайте за лагерем и сообщайте обо всем, что заметите». Юра и Лапин стали карабкаться на утес. Он был невысок, не выше 2-этажного дома, но довольно крут. Взобравшись наверх, наблюдатели обнаружили удобную площадку в 2-3 квадратных метра. Не снимая винтовок, они уселись на ней и навели бинокли на лагерь. Снизу раздался голос Плавунова. «Ну как вы там, не сорветесь?» «Ничего, Николай Федорович, устроились», — бодро ответил Лапин. «Видно что-нибудь?» «Пока ничего. Гора черная, ночь черная, шар тоже черный. Что тут можно увидеть?» «Все равно не спускайте глаз с лагеря». Долго на утесе и у его подножия царило молчание. Юре казалось, что время остановилось и никогда больше не сдвинется с места. Он так напряженно вглядывался в темноту, что у него начали слезиться глаза. Он уже хотел предложить Лапину наблюдать по очереди, но в этот миг в лагере звонко и заливисто заржала лошадь. И тут же, словно именно этот чистый призывный звук и зажег его, вспыхнул яркий луч света. «Начинается!» — громко крикнул Юра и почувствовал, как всего его охватило волнение. «Что у вас там начинается?» — тотчас же спросил снизу Плавунов. Ему спокойно деловым тоном ответил Лапин. «В лагере виден яркий луч света, вроде как из прожектора огромной мощи. Он осветил весь лагерь. Отчетливо видны палатки, валуны. Ничего живого не наблюдается». «Ну, Петька, у тебя и нервы», — восхищенно прошептал Юра. «Продолжайте наблюдение», — приказал Плавунов. Снова тишина, томительная, напряженная. И вот когда уже казалось, что не хватит никаких сил выносить это безмолвие и этот неподвижный яркий луч, воткнувшийся в густую темень ночи, произошло самое главное, чего все ожидали и чему никто до конца не верил. В истоке луча, а он, конечно, вырывался из отверстия в шаре, показались 2 человеческие фигурки. Одна светлая, какая-то вся серебристая, другая поменьше и темная. «Люди, Николай Федорович, люди!» — заорал Юра не своим голосом и так резко повернулся, что чуть не свалился с утеса. «Какие люди? Сколько? Что они делают?» — закричал снизу Плавунов, не скрывая своего волнения. «Людей 2,
— заговорил Лапин, не отрываясь от бинокля. «Один в светлой одежде, другой в темной. Оба роста небольшого, тонкие. Тот, что в темной, совсем небольшого роста. Постойте, постойте, это же наш Расульчик». «Может, и другой из наших?» — крикнула снизу Наташа. «Другой не из наших», — спокойно ответил Лапин. «Другой совсем не из наших. Одежда на нем светится, а сам он как-то весь шатается и придерживается за Расульчика. Он упал, Расульчик мечется возле него». «Нужно туда, нужно помочь, Николай Федорович», — закричал Юра и, не дожидаясь приказа, стал поспешно спускаться со скалы. «По коням!» — громким командирским голосом скомандовал Плавунов. Через минуту кавалькада во весь опор мчалась к лагерю. Миэль. Серебристая фигурка оказалась девушкой необыкновенной красоты. Она лежала на камнях, словно сорванный цветок, и глаза ее были закрыты. Расульчик сидел возле нее на корточках и плакал. Спешившиеся всадники стояли вокруг и не знали, что делать. Все смотрели на девушку, потрясенные ее красотой. И совсем в эту минуту позабыли о Расульчике, о его странном исчезновении и совсем уж невероятном возвращении. Первой опомнилась Наташа. «Расульчик, кто это? Что с ней?» Мальчик поднял на Наташу залитые слезами глаза и беспомощно пожал плечами. «Черный шар пришел. Она хороший, добрый, Миэль». Тут, говорит, с последними словами он показал себе на грудь. Поняв, что от Расульчика сейчас никакого толку не добьешься, Наташа обратилась к Плавунову. «Ее надо перенести в палатку, папа». «Да-да», словно вдруг очнувшись, взволнованно заговорил Плавунов. «Что же мы стоим, товарищи?» И он первый осторожно взял девушку за плечи. Юра бросился ему помогать, но Плавунов, сразу поняв, что девушка легка, как ребенок, отстранил его. «Не мешай, Юра, я один справлюсь». Девушку перенесли в палатку и положили на тюфяк Наташи. «Ты побудь с ней», — сказал Плавунов дочери. «Помоги ей как-нибудь. А ты, Расул, пойдем со мной. Нам с тобой надо поговорить, как мужчина с мужчиной». Но Расул наотрез отказался покидать серебристую девушку. «Милий, хороший Миэль, совсем больной. Расул, начальник, тут надо. Миэль проснулся, Миэль позвал. Где Расул, где мой мальчик?» «Ладно, дружок, оставайся. Только скажи мне, почему ты ее называешь Миэль? Она так назвала себя или ты сам придумал?» «Как придумал? Миэль сказал, она Миэль». «Ну хорошо, оставайся и помогай Наташе. А ты, Наташа, в случае чего сразу меня зови». Плавунов вышел. Искра, Лапин и Юра тотчас же засыпали его вопросами. Но он замахал на них руками, зашикал. «Тише, тише, не надо здесь шуметь. Идемте». Расположились в палатке у Искры, зажгли свечу. Плавунов со вздохом сказал: «Ни о чем пока не спрашивайте, я сам ничего не знаю. Девушку из шара зовут Миэль. Так, по крайней мере, Расульчик утверждает. Как он оказался с Миэль, почему этот обморок, объяснять не берусь. Вот очнется Миэль, тогда все и узнаем». «Миэль, Миэль, Миэль», — тихо проговорил Юра, вслушиваясь в звуки странного имени. «Красивое имя. А я, товарищ, честно говоря, ожидал совсем другое», — слегка охрипшим голосом проговорил Лапин. «Такой шар, и вдруг просто девушка, да еще красивая, да еще в обморок падает». «Чего ж ты ожидал, Петр?» — спросил Искра. «Мало ли чего. Из такого шара вполне могли вылезти какие-нибудь чудовища, ни на что не похожие». «Нет, Петр Иванович, не надо чудовищ, пусть лучше девушка». Связалась беседа, посыпались догадки и предположения. Красота и беспомощность космической путешественницы у всех почему-то вызывали мысль, что она беглянка, что ее преследуют, что ей придется помогать и всячески опекать. Время в этих разговорах летело незаметно. Ночь близилась к концу. Вдруг полог палатки откинулся, и вошла Наташа. Лицо ее было серьезно и торжественно. Она сказала: «Миэль очнулась и просит всех к себе». Мужчины торопливо поднялись. В палатку к Миэль входили осторожно, как в комнату тяжелобольного. Рассаживались тут же у входа прямо на кошме. Миэль сидела на раскладном стульчике. В ее больших зеленоватых глазах отражалось колеблющееся пламя свечи. Бледное лицо было печально. Маленький рот с розовыми губами чуть приоткрыт. Дышала она медленно, глубоко. И было видно, что каждый вдох ей стоит немалых усилий. Расульчик расположился у ее ног, смотрел ей в лицо с детским восторгом. Когда все уселись, Миэль заговорила по-русски, чистым, мелодичным голосом, без малейшего акцента. И люди сразу поняли, что это говорит не она, так как губы ее оставались неподвижными, а какой-то прибор, скрытый у нее на груди. Миэль сказала: «Дрион воспринял сигнал о помощи.
Мне пришлось выйти раньше, чем предписывается правилами. Скажите, какая у вас беда, я постараюсь помочь вам». Плавунов ответил так: «Мы не просили о помощи. Это какое-то недоразумение. Беда у нас, правда, есть. Но мы ни о чем не просили, потому что даже не подозревали, что можно просить». «Просил ваш ребенок», — сказала Миэль. Ее тонкая рука легко коснулась черноволосой головы мальчика. «Беда у нас только одна. 9 наших товарищей, имевших неосторожность прикоснуться к вашему шару, уснули и спят до сих пор. Мы никак не можем их разбудить». «Излучение Дриона не опасно для жизни», — спокойно сказал Миэль. «Они проснутся в назначенный срок». «Вы рассеяли наши опасения, спасибо. Не нужна ли вам наша помощь?» — спросил Плавунов. «Вы уже помогли мне, дали приют в своем доме. Я знаю всех вас. Не удивляйтесь, Дрион быстро собирает информацию. Я прибыла на очень короткое время. Через 3 ночи Дрион ляжет на обратный курс. Я должна успеть все сделать. Нам необходимо познакомиться ближе. Прошу всех через 6 часов подняться ко мне в Дрион». Она поднялась. Мужчины вскочили и дали ей дорогу. Она вышла и направилась к шару. Люди провожали ее в отдалении. Уже совсем почти рассвело, но свет из шара все еще разливался по лагерю. Когда Миэль подошла к шару, из отверстия его показалось что-то белое и накрыло ее. В это же мгновение все исчезло. Гуола, цветок ядовитый. «Ни тебе здравствуйте, ни тебе до свидания. Мне эта Миэль определенно не нравится», — заявил Петр Лапин, когда все вернулись в палатку Плавунова и расселись где придется. «Да, встреча получилась скомканной», — вздохнул Николай Федорович. «А может, так лучше?» — осторожно спросил Искра. «Простые, добрососедские отношения». «Еще неизвестно, что это за соседка», — продолжал ворчать Лапин. «Она красивая», — сказал Юра. «Она умная», — добавил Наташа. «Она добрый», — звонко крикнул Расульчик. «Ну ладно, довольно излияний», — остановил их Плавунов. «Пусть Расул нам расскажет, как он попал к этой красивой, умной и доброй Миэль. Рассказывай, Расул, мы слушаем». Коверкая от волнения слова, больше обычного, мальчик рассказал про договор с Юрой и про то, как он вечером побежал просить черный шар, чтобы тот открылся. Добравшись до того момента, когда шар в самом деле открылся и взял его к себе, Расульчик смущенно умолк. На вопрос, что же было дальше, он пожал плечами и сказал, что спал и видел сны, а когда проснулся, то увидел, что перед ним стоит Миэль. Она поговорила с ним, потом взяла за руку и вывела из шара. Вот и все. А что он видел внутри шара? Расульчик потупился и ни на кого не глядя развел руками. Миэль видел, и больше все, больше не видел. Его отпустили, и он убежал на улицу. Плавунов сказал: «Через 6 часов мы отправимся с визитом к нашей космической гости, товарищи. Я дал согласие, что мы придем все, но думаю, это было опрометчиво с моей стороны. Умная, добрая — это все хорошо, но осторожность прежде всего. Считаю, что идти должны 2, чтобы не было по этому вопросу никаких прений. Делегацию из 2 человек я назначу в приказном порядке. Итак, с визитом к Миэль пойдут 2: Юра Карцев и я». Наташа резко отвернулась и прикусила губу. Она была уверена, что окажется в числе этих 2, но спорить не стала. Плавунов продолжал: «Мы с Юрой будем готовиться к визиту, остальные спать. Подъем через 5 часов. Тебе, Наташа, поручаю Расула, чтобы не было мне больше этой его самодеятельности». Искра и Лапин ушли молча. Наташа отправилась искать Расульчика, но, откинув полог, повернулась к отцу. «Это неправильно, товарищ начальник, неправильно!» Губы у нее задрожали, ничего больше не сказав, она убежала. «Обиделась. Все обиделись. Ничего, потом поймут», — пробормотал Плавунов. «Как же мы будем готовиться, Николай Федорович?» — бодро спросил Юра. «Чиститься, пуговицы пришивать, как солдату перед смотром». «Нет, Юра, в порядок мы себя, конечно, приведем, но не это главное. Самое главное в другом. Мы должны заранее наметить, о чем будем спрашивать. Кто такая Миэль? Откуда она прилетела? Какую цивилизацию представляет? В чем цель ее прибытия на Землю? По какому принципу действует летательный аппарат? Вопросов много, с них мы и начнем». 6 часов пролетели незаметно. Снова разгорелся жаркий солнечный день. Неподалеку от шара уже стояли все 6 бодрствующих членов экспедиции. Плавунов с расчесанной бородой и в свежей рубашке давал последние указания остающимся на случай, если он и Юра не смогут почему-либо вернуться из шара. Наставление было кратким и заканчивалось словами: «Паники не устраивать, ничего не предпринимать.
Ждать, наблюдать, записывать. Все, прощаться не будем. Юра, пора. «Ни пуха вам, ни пера!» – громко крикнул Лапин. Но они даже не обернулись. Подойдя вплотную к шару, Плавунов и Юра встали рядом на том же месте, где накануне стоял Миэль. Они ждали, что вот-вот на них упадет что-то белое и мгновенно утащит в шар. Им было очень не по себе, но они стояли твердо и неподвижно, как солдаты в почетном карауле. Минуты бежали, а белое не появлялось. Они уже хотели отойти, как вдруг увидели, что из отверстия к ним спускается широкая красная лестница. Они посторонились, дали ей упереться в землю. «Трап подан, Николай Федорович, пойдемте», – тихо сказал Юра. И они пошли наверх. В самом люке им пришлось согнуться, но зато сразу за ним оказалось высокое просторное помещение, залитое ярким светом. На гладком зеркальном полу розового цвета стояла Миэль в прежней серебристой одежде. Выглядела она гораздо лучше и даже улыбалась. Полились мелодичные слова. «Жаль, что вы мне не поверили. Пришли не все. Этим вы несколько усложнили мою задачу. Но я понимаю вашу осторожность. Следуйте за мной и ничего не бойтесь». Не дожидаясь ответа, Миэль повернулась и заскользила по зеркальному полу. Смущенные, они пошли за ней. Перед ними в розовых стенах непрерывно возникали овальные проемы, и они шли через них все дальше и дальше, не глядя по сторонам и лишь мысленно удивляясь, откуда в небольшом сравнительно шаре могли взяться эти просторные залы и коридоры. Так они достигли высокой голубой комнаты, и здесь Миэль остановилась. «Садитесь в кресло и сосредоточьтесь», — сказала она. Плавунов и Юра увидели два голубых кресла. Пока они садились, хозяйка успела куда-то исчезнуть. Теперь они были одни в совершенно пустой комнате. Противоположная стена, на которой было 10 метров, по цвету напоминала небо над горами в яркий солнечный полдень и казалась такой же бездонной. Несколько минут стояла тишина, но вот зазвучал голос невидимый Миэль. «Слушайте, друзья мои, и смотрите. Будьте внимательны, будьте вдумчивы. То, что я сообщу вам, важно и для вас, и для всех людей вашей планеты. Я прибыла к вам из центра галактики и говорю с вами от имени Союза Тысячи планет. На одной из наших планет растет удивительное древо. Оно называется Гуола. Запомните, друзья мои, это слово Гуола. Быстро растет это дерево, быстро достигает зрелости и покрывается невиданной красоты цветами. Голубая стена перед Плавуновым и Юрой превратилась вдруг в огромный экран. Но не такой, как в кино, а прозрачный, глубокий, словно широкое окно, распахнутое в неведомый мир. И сразу появилось дерево с длинными мечеподобными листьями, с мощным стволом и с красиво и привольно раскинутыми во все стороны мускулистыми ветвями. И вот оно стало покрываться цветами, прекрасными, большими цветами, похожими на розы, но сверкающими, как драгоценные камни. Цветы покрыли дерево так густо, что не стало видно ни ветвей, ни листьев. Плавунов и Юра смотрели, как зачарованные, а голос невидимый Миэль все лился и лился. И вдруг голос оборвался. Дерево на экране все сверкало, все пламенело тысячами ярких красок, и уже казалось, что не цветы его покрывают, а какие-то огромные разноцветные насекомые, прожорливые, беспощадные. И дерево не выдержало натиска собственных цветов. Сначала отвалились длинные, пожелтевшие листья, потом стали отламываться ветки, потом целые ветви. Наконец остался один черный, словно обуглившийся ствол. Дерево умерло, и у ног его лежали опавшие цветы. Они гнили и были похожи на грязь. Медленно и торжественно голос Миэль произнес: «Прекрасные и обильные цветы Гуолы, но, увы, ядовиты. Быстро расцветая в огромном множестве, они убивают породившее их дерево и гибнут вместе с ним. Запомните, друзья мои, это слово, страшнее которого ничего не может быть. Гуола». Экран погас, мертвое дерево исчезло. Голос Миэль стал спокойнее. Она заговорила о своей родине и о цели своего прибытия на Землю. Союз Тысячи планет. Гигантский космический комплекс населенных миров, выросший в центральной области галактики, не поддавался точному определению на земном языке. Миэль употребила слово «государство», но Союз Тысячи планет не был государством в нашем обычном понимании. Прежде всего поражали его масштабы. Освоенный и организованный космос простирался здесь на 100 световых лет. Трудно представить себе размеры такого пространства.
Для нас наше Солнце – далекое, недосягаемое светило. А ведь солнечный луч долетает до Земли всего лишь за 8 минут. 8 минут и 100 лет. Да, чтобы пересечь весь союз тысячи планет от одной границы до другой, солнечному лучу понадобилось бы целых 100 лет. Числом 1000 определялось в этом союзе лишь количество самостоятельно развившихся планет с собственной цивилизацией, собственным разумом. На самом же деле этот космический союз охватывал тысячи солнечных систем и многие десятки тысяч планет. Это много, это грандиозно, и все же по сравнению со всей нашей галактикой, состоящей из сотен миллиардов солнцеподобных звезд, это капля в море. Союз тысячи планет достиг такого высокого уровня развития, что Миэль затруднялось рассказывать о нем землянам что-либо конкретное. Не было в богатейшем русском языке землян ни соответствующих понятий, ничего-либо похожего для обратных сравнений. Миэль попыталась, например, рассказать, как у нее на родине строятся города. Употребила при этом выражение «самопрограммирующаяся материя». Ни Плавунов, ни Юра не поняли этого. Тогда она показала им процесс стройки на экране. Получилось, что грандиозные великолепные здания удивительных форм и расцветок вырастают сами из небольшого, особым образом запрограммированного блока, словно гигантские деревья из семян. Зрелище было потрясающим, но сущность этого процесса так и осталась непонятной. А это всего лишь строительство. Что же говорить о самих людях, о их быте, науке, искусстве? Объединившийся разум, подчинив себе огромные пространства Вселенной, творил такие чудеса, что они просто не укладывались в сознание землян. Когда Плавунов спросил, на каком принципе действует космический аппарат Дрион, Миэль ответила, что не знает. И тут же добавила, что ни один из ученых Союза тысячи планет не знает этого. Об этом знают 400 миллионов ученых вместе взятых, а каждый в отдельности знает лишь ничтожную крупицу этого общего необъятного знания. Эти крупицы объединились в блоках великого координатора и породили непостижимую для отдельного человеческого разума идею Дриона. Плавунов и Юра, подавленные сложностью чужого неведомого мира, молча слушали рассказ Миэль, молча смотрели яркие объемные картины на экране. Долго продолжался рассказ о союзе тысячи планет. Но вот Миэль перешла к главному, к цели своего прибытия на Землю. Картины на экране исчезли. Голос Миэль звучал на фоне спокойной голубой пустоты. Велико население нашего космического государства. Оно исчисляется не миллиардами, а десятками триллионов. Все взрослые обязаны мыслить. Великий координатор тоже умеет мыслить, прервал ее вдруг Плавунов. Нет, великий координатор мыслить не умеет, ответила Миэль. Он лишь копит мысли живого разума, подвергает их анализу и упорядочивает в стройные системы. На основании этого он делает выводы и дает советы. «Он что, вроде Бога у вас?» – с легкой иронией спросил Плавунов. Миэль ответила с прежней спокойной интонацией. «У нас давно уже нет никаких богов. Великий координатор – это центральный искусственный мозг, накопитель идей. Он знает все, и советы его безошибочны. Все наши мысли принадлежат ему, великому координатору». Плавунов нахмурился. Голос Миэль на секунду умолк и тут же зазвучал вновь с прежней мелодичностью и размеренностью. Она поведала о том, как великий координатор, накопив обширную информацию о космосе, дал совет обследовать всю галактику и осмотреть все планеты, населенные разумными существами. Он установил, что на некоторых планетах разум развивается настолько стремительно и бурно, что вся история его проходит в непрерывных лихорадочных взрывах из-за отсутствия социального равновесия. Войны, голод, эпидемии, угнетение себе подобных, жестокости, казни, а в конце, как правило, полное самоистребление и опустошение всей планеты. Такова участь этих цивилизаций. Великий координатор разработал метод спасения пораженного болезнью разума. Ученые назвали эту страшную болезнь Гуолой и стали работать над осуществлением совета великого координатора. Посланниками Союза тысячи планет великий координатор посоветовал отправить одних женщин. Он сказал, что эту миссию гуманности и доброты женщины выполнят лучше, чем мужчины. В особых центрах стали готовить 20 тысяч девушек, отобранных по строжайшим критериям. «Мне посчастливилось оказаться в числе этих избранных», — сказала Миэль. К концу нашей подготовки была завершена и работа по созданию дрионов. Наступил великий день. С нами прощалось все население Союза.
20 тысяч дрионов одновременно покинули главный космодром, не устремились в разные концы галактики. Задача у всех была одна – искать населенные миры, пораженные Гоолой, и спасать их от гибели. Великий координатор снабдил нас безотказным средством против Гоолы. Суть его действия в том, что оно в десятки, даже в сотни раз замедляет развитие цивилизации, полностью устраняет склонность к агрессии. Я посетил уже 665 планет. Ваша 666-я. Много ли случаев Гоолы я обнаружила? Сравнительно немного, только 5. И из этих 5 3 цивилизации я спасла. 2 нашла уже погибшими. Мертвые планеты, пустые и полуразрушенные города. Трудно передать, до чего ужасно это зрелище. Я не буду вам показывать этих картин, но хочу еще и еще раз напомнить, Гоола – это самое страшное из всего, что может случиться с разумом. Гоола. Запомните это слово, друзья мои.